В одной деревеньке на чердаке старого заброшенного дома жил-был медный самовар. Долгое время лежал он в пыли среди других старых, никому не нужных вещей. И однажды такая жизнь ему надоела. Спрыгнул самовар с чердака и пошел по деревенской улице. Увидала самовар девочка Ксюша. Ой, какой самовар? Самовар, самовар, ты чей? Ничей, возьми меня, девочка Ксюша, себе. Помой, а до блеска на три. Я тебе за это буду верой и правдой служить, ароматным чаем поить. Нет, не хочу ручки морать, да всякое старье отмывать. Иди-ка ты самовар дальше, ищи себе другую хозяйку. Делать нечего, пришлось самовару дальше идти. Ой, какой самовар! Самовар, самовар, ты чей? А не чей, возьми меня, мальчик Андрюша, к себе. Помой, до блеска на три. Нет, не хочу я ручки морать, я всякое стою отмывать. Пошел самовар дальше. Шел он, шел, смотрит по дороге ему навстречу. Бабушка Галя с работы идет. Я о таком самоваре давно мечтала. Пойдем, самовар, ко мне домой. Приведу я тебя в порядок. Стал самовар как новенький. Тут и дедушка Дима с работы пришел. Чай заварили, по чашкам разлили, аромат по всей деревне пошел. Сбежались на него все соседи. Чай пьют, самовар нахваливают, бабушке Гале спасибо говорят. Ксюша с Андрюшей тоже пришли. Пожалели, что самовар себе не взяли. Да только что толку жалеть-то? Раньше надо было думать.